Всем привет! Сейчас я посмотрю вот так вот. Все. Всем привет! YouTube, всем. У кого день, у кого ночь. У нас день, у нас февраль, у нас солнце, у нас тепло, у нас хорошо. Не знаю, как у других. Мы приехали на море гулять. Вот я вам сейчас сниму такое море наше. Вот так вот идет пляж, совсем дорога. Чуть застряли здесь. Вот так вот горы, вот так классно, вот так свежий воздух здесь. Вот там деревня горная. Сейчас наведу я курсорчик. Собаки лают. Машину оставили прямо рядом с одним домом, там собаки лают. Вот там вершины гор. Вот так красиво. Очень-очень красиво у нас. Тут такая верхушечка. Вот такая верхушка горы. Так. Вот такой кипарис. Сверху ободранный почему-то, не знаю. Ох, голова закружилась, пока приехали сюда. Очень-очень классно здесь. Ветер, конечно, чуть-чуть есть, но у нас очень тепло. Очень-очень тепло, очень хорошо. Солнце светит. Вот там вот. Вот так вот. Дорога идет вот так вдоль моря. Вот я ее приближу сейчас сюда. Вот так вот. Вот. Море шумит, море перекачивается. Вот так. Сейчас повернусь в другую сторону. Ох, меня затопило. Мои пошли куда-то туда. Я не знаю куда, но вот так вот. Вот дома стоят прям, что здесь остается. 3 метра даже нету. Вот так вот дома здесь стоят на берегу моря. Вот. Ставили машину нашу прямо вот здесь, возле воды. Вот такая прогулка, вот такое красивое небо у нас. Вообще сегодня обалденно красивый день. Ах, ой, такая радостная. Мы давно уже не выходили гулять, вот эту неделю всю. Море переливается от солнца, вот такое золотое, серебристое море перекатывается. Прям очень красиво. Дим бежит довольный, как слон. Поедем сейчас в другое место. Еще вам сниму что-нибудь. Вообще горы, везде горы. Очень-очень красиво. Море шумит. Приехали здесь в открытое море, где, буквально 3 километра отъехали от первого места. Так, здесь дует такие волны. Прям на нас все. Вот посмотрите, какие здесь камни. Вот здесь вот так вот все это. Вот так. Здесь вот такая вот дамба. Вот так вот сделана эта дамба. Здесь волны не переходили в этот маленький такой заливчик, где стоят лодки. И очень дует.
Ох, вот такой вот маленький заливчик. Здесь ставят лодочки рыбацкие на хранение. И чтобы не было больших волн, открытое море. И вот здесь рыбаки свои сети оставляют. Такой ветер, я замерзла. Так, горы здесь опять же красивые. В одном месте была такая спокойная, классная погодка, а здесь ветерища. Вот как меняется в Греции, смотря где вы будете отдыхать. 2 километра 3, и уже такая разница в погоде. Так холодно здесь, а там было солнце. Мои пошли в машину. Сейчас поедем. Сегодня наш папочка решил покатать по побережью нашему, и мы вот с удовольствием катаемся. Сейчас будут ее отпускать на воду рыбаки. Сейчас посмотрим, может, как они это будут делать, не знаю, но может даже уедем. Вот здесь так это сделано. Там чуть-чуть справа есть спуск. Вот здесь на берегу моря такой разваленный дом стоит, большущий, классный. Здесь такой пляж. Вода чистая-чистая, потому что здесь открытое море и чистить. Вода вся очищается, уходит, нету. Такая вот классный цвет воды такой. Вот так вот. Динус говорит, сними вот этот кораблик, видео мне. На, вот такой здесь кораблик стоит. Вон, привезли еще одну лодку. Сейчас рыбаки пойдут. Вот. Сейчас ее будут спускать на воду. Вот такое здесь классное, чистое побережье. Вода играет в солнце. Ветер, ветер. Классный цвет воды. Такой пляж дикий здесь. Ветер вот такой. Приехали в одну деревню на берег моря. Вот такие волны красивые у нас. Ветер. Вот так вот. Такая зимняя погодка. Погода изменилась моментально. За полчаса мы приехали, выехали из дома, было классно. Ой! Вот такая деревенька здесь. Прогулялись, мы замерзли. За 20 минут, что мы проехались по побережью, погода изменилась очень сильно. От спокойного моря сделалось очень ураганное море. Это вообще неописуемо. Вот мы сидим. Дин, скажи здравствуйте. Тут. Эквлекс. Ну все, всем пока. Мы поедем домой, и я буду загружать видео. Ну все, всем пока-пока.